Kita cerita tu mengenai cerita cerita tahun, macam soal mana cerita. Ya, sebenarnya orang tu antara ni jauh tu nak cerita itu sudah semua orang cerita istiqai. Tapi punya kita tu orang ni, mana tu dah sekolah ni orang yang kesini orang ni. Tapi lain nak boleh ada. Terus ini gua cuma dua orang kerja mana baru nonton dekat dekat cek Iwan Indonesia. Ini baru dah. Kerja sunyi tekan kita pasta, kerja ni jangan berkar jauh juga tidak. Ini terhadap warna tan berproses kita ini istilah jawab warna doktor senaudan dia maupun semua diharapkan dokter takna ada berian itu, ya. Jadi kita yang sesuai sudah ada hari ini yang contoh istiqai, mana dua yang diskriminasi, dan semua hari ini istilah diperkara dan istilah tentang jadi semua udah tentang ditetapkan kesialan tu. देख के मैं तो आज तो नहीं से नहीं है हाल का ये क्या निर्देश तो दो на русском языке лучше, да? Так, ну, уважаемые Любчане, один раз в год встречаемся вот, по такой конкретному по отчету. За 2023 год тоже проведена, в принципе, большая работа. Но год был очень сложным, скажем так, потому что все это геополитика, да, вот, мировая политика, ситуация в нашей стране. Вот, ребята наши там участвуют специальной военной операции, на войне. Поэтому это все через средства массовой информации накладывается тоже по новостям негативной информации. Все это влияет, конечно, на жизнь каждого человека, на каждую семью, конечно, да, и работает тоже в финансовом плане в этом деле, да, и вообще большие корректировки по разным мероприятиям тоже вошли вот из-за проведения специальной военной операции. Специальная военная операция продолжается, к сожалению, и вот 2024 год станет тоже таким началом точно тоже сопровождения вот этой специальной военной операции. Это влияние будет еще тоже у нас влиять на нашу работу. Это просто предисловие. Начну, значит, с работы по демографической политике населения. На протяжении ряда лет численность населения у нас увеличивается. Есть тенденция всегда увеличения, уже много лет эта тенденция сохраняется. Это связано с нашим географическим положением, удобным географическим положением и связано, я думаю, с работой разных социальных органов. Значит, у нас, можно сказать, делать вывод, что у нас детские сады выполняют свои работы, школы являются тоже привлекательными для того, чтобы люди сюда приезжали и обучали своих детей. Значит, наша инфраструктура тоже, да, дороги, все это, уличное освещение и так далее. Вообще инфраструктура Наслега тоже влияет на то, что сюда приезжают жить люди или не уезжают, во всяком случае. Значит, на 31 декабря 2023 года население Хатынарынского Наслега составляет 3408 человек. Миграционная динамика сохраняет положительные сальдо и составляет плюс 67 человек. При этом естественный прирост населения сохраняет положительную динамику и плюс 17 человек. Итого, если
значит, есть таблица, здесь у нас, Георгий Николаевич, да, на таблице, покажите, пожалуйста, населению. Здесь, значит, видите, да, динамику по годам. И посмотрим, да, здесь, значит, численность населения у нас, как я говорил, 3408 человек. Рождаемость в прошлом, то есть, извиняюсь, в 2013 году составила 35 человек детей. Значит, к сожалению, 18 человек умерло. И вот если вот добавить и прибавить, получается плюс 17 человек, в смысле естественного прироста. Плюс к этому добавляем 67 человек миграции, те люди, которые к нам приехали с разных вузов, других наследников приезжают к нам. Значит, получается у нас 84 человека плюс. То есть в 2023 году Хатанрынский наследник стал больше, население стало больше на 84 человека. Вот. Хорошо. Ну, по занятости населения, да, ну, у нас вот в учете центра занятости в 2023 году официально стоят 20 человек. 20 человек это те, которые заявили в центре занятости, что они безработные. Это официальные данные. Так, ну, по безработице тоже у нас, как ни странно, да, есть тенденции к снижению по безработице. Значит, официальная информация: в 2021 году 38 человек обратилось в центр занятости, в 2022 году 27 человек, а в 2023 году 20 человек. Так, ну, каждый год мы безработными тоже ведем работу. Всем обращающимся людям мы предлагаем хотя бы разовые даже подработки. И через общественную работу у нас работало 7 человек. Дальше. Наследие у нас большой, 3 поселка имеется, очень много дорог, много этих разных социальных объектов, организаций имеется, поэтому одна администрация тоже совсем сразу не может справиться, поэтому мы всегда тесно работаем с общественностью, с общественным формированием. Вот. И 2023 год тоже не стал исключением. В 2023 году мы очень тесно работали тоже с общественниками. Значит, у нас по наследию 7 округов, 5 в селе Паны, 1 округ в селе Косылдеревня и 1 здесь в Дравском берегу. Между округами ведутся ежегодно, постоянно разные соревнования, разные мероприятия между округами, чтобы как-то привлечь людей и массовые мероприятия. Ведутся определенные работы между округами, люди выходят на разные работы, праздники и так далее. Так, работы проводилось, в принципе, очень много. Я просто остановлюсь на некоторых моментах, самых таких более-менее примечательных. Значит, округ Чечиль получила субсидию гранта главы Республики Саха-Якутия на сумму 259 175 рублей. Эту сумму они потратили на благоустройство своего округа. Так, председатель Совета ветеранов и пенсионеров Хатанрынского наследия, это тоже общественники. Так, Лебедева Оксана Ивановна по итогам 2023 года получила муниципальную премию Намского вуза имени Евдокии Петровны Рожиной как лучшему общественнику движения ветеранов и пенсионеров. Это первая награда, такая вновь основанная награда, вот, впервые то есть, основанная награда, и примечательно, что эту награду получили наши общественники. Так, семья Игнатьевых приняли участие в республиканском конкурсе «Молодая семья». Они представляли наш вуз, вот, в принципе, приняли очень активно и успешно. Так. Дальше. Также работа общественностью можно выделить, из работы общественности можно выделить добровольный швейный цех Сиджая в составе 7 человек, руководитель Мальцева Дарья Ивановна. Вот. Вот этот швейный
цех военизированной одежды. В 2023 году она базировалась в КСК, культурно-спортивном комплексе Кысыл-деревня, и они на свои, вот, никто им зарплату не платит, да, они свои добровольно, да, своими вот швейными машинками пришли, организовали это, скажем так, общество, и с февраля начали шить. И в течение года, ну, до последний день, они шили 300 с лишним комплектов обмундирования для ребят, которые отправляются в специальную военную операцию. Комплект состоит, значит, из термобелья, также форма сама, да, вот, куртка и брюки, плюс там рюкзак и определенная сбруя, экипировка тоже туда входит. Вот, поэтому 300 с лишним экземпляров этой работы – это большой труд, скажем так. Поэтому, пользуясь случаем, хочу поблагодарить и участников, которые с этого сегодня тоже там участвуют, тоже хотел бы поблагодарить за такую работу. Значит, также вот этот цех участвовал в республиканском конкурсе Илисова 2023 по пошиву военизированной одежды, и там они заняли по республике второе место, почетное второе место. Так, в 2023 году в социально опасном положении семей СОП-семьи, да, вот у нас состоит 3 семьи, одна семья была снята с учета в связи с улучшением, а одна семья, наоборот, поставлена на учет. Значит, на учете наследного ОСПД у нас 8 детей, у устного КДМ 2 и ПДМ полиции, значит, да, по делам несовершеннолетних, там у нас состоит 6 ребят, 2 из которых, ну, в принципе, не местные, да, студенты, проживающие здесь. Летней занятостью охвачено 217 детей, в волонтерской бригаде 35 детей. Летняя занятость, хотел бы немножко остановиться на этом. Летняя занятость у нас всегда, вот, мы на это обращаем большое внимание, чтобы детишки оторвались от телефона, от телевизора и занимались какой-то полезной деятельностью. Хотя ежегодно финансирование питания почему-то ежегодно сокращается, да, вот мы все равно эта цифра у нас на слеге охват это не сокращаем, а работаем над этим. Этому нам помогают наши организации и общественные организации и предприятия, которые работают на территории Кыргызского наследия. Они бесплатно, не за зарплату, а на общественных началах уходят попозже в отпуск или какие-то там другие решения у них из каждого предприятия. И каждый начальник этого предприятия и работники этого предприятия получают определенное количество детей, и они занимаются их по своей направленности. Например, звукостудия, да, у них, значит, операторская работа, учат детей пользоваться камерой и так далее, и так далее. Библиотека, соответственно, своими этими делами занимается. Музей, например, занимается с детьми именно по краеведению и так далее, и так далее. Вот. Все предприятия этому активно способствуют, работают. Каждый по своему направлению. Также из общественности можно выделить работу нашего добровольческой народной дружины «Хатой», начальник Герасимов Мишель Борисович. Вот этот ДНД, это все признают, и в полиции признают, и в больших докладах в УЛУСе тоже заместители главы и глава сам тоже УЛУСа признает, что это единственная реально работающая ДНД в УЛУСе. ДНД в основном направлена на работу по работе больше с детьми, подростками, которые по ночам гуляют и так далее, там, или там выходят на какой-то лед и так далее, или в морозы гуляют, или в темноте, там, не знаю. В общем, соблюдение режима. В основном работа ведется по этой линии. Но
Кроме того, ДНД постоянно привлекается в различных мероприятиях, республиканских мероприятиях, улусных мероприятиях большого масштаба. Или вот мероприятиях нашего наследия. Значит, наш ИЦ, например, да, или же, например, новогодние мероприятия, дискотеки обязательно должны быть вот, с ДНД, да, с ДНД, и ДНД должно патрулировать. И ребята это с честью выполняют. Реально ездят, реально ловят детей, реально составляют протоколы, реально дежурят в дискотеках. Поэтому хочу, пользуясь случаем перед народом, объявить благодарность. Значит, кроме того, этому, да, за хорошую работу, значит, наши ДНД доказывают то, что они получили, ежегодно получают различные субсидии Республики Саха-Якутия на поддержку добровольческих дружин. Этот год тоже не стал исключением. В 2023 году ДНД Хатой получила субсидии в сумме 412 084 рубля для стимулирования дружинников и приобретения формы и экипировки. По социальной работе могу сказать следующее. Программа социальной газификации малоимущих граждан работает. У нас поступили заявки из 17 частных домов. Из них получили субсидию на подключение 100 тысяч одна семья и на возмещение 9 семей. В 2023 году 17 человек вышли на пенсию по старости. Вообще, по Мохотнолинский наследие всего проживает 156 инвалидов, из них 35 детей инвалидов. В 2023 году вошло в силу постановление, которое было подписано в 2022 году о типовой модели системы долговременного ухода за гражданами пожилого возраста и инвалидами, нуждающимися в уходе. Поэтому, если раньше Хатынолинское наследие, в Латпана, Графском берегу, если работало только 2 социальных работника, то их сейчас стало больше. Например, Дьяконов Сергей Егорович, он получил полный штат и обслуживает на дому 7 инвалидов и престарелых граждан. Николаева Христина Николаевна, помощник по уходу за надлежащими больными, обслуживает на дому 2 инвалидов. Филиппова Мария Ивановна, помощник по уходу за надлежащими больными, обслуживает на дому 1 инвалида в селе Графский берег. Социальный работник Белонова Раиса Дмитриевна обслуживает на дому 2 инвалидов и престарелых граждан. Также есть Захарова Александра Вячеславовна, которая обслуживает на дому 1 инвалида. Поэтому это там тоже проведена, скажем так, довольно-таки большая работа в этом плане. Так, у нас с 1 января 2023 года, в самом начале года, установились новые величины прожиточного минимума. Значит, наш Нанский УЗ входит в 2-ю зону. Да? В этой зоне прожиточный минимум составляет для трудоспособных граждан 24 925 рублей. Для пенсионеров 19 666 рублей, для детей 23 325 рублей. Также ведется работа по программе «Социальный контракт». Социальный контракт, вы многие, наверное, слышали, группу, есть вот эти группы, Графский берег, там постоянно вот это выходит по социальной помощи, какие есть, да, объявления и так далее. Но там видео тоже постоянно вижу, что объявления выходят. Итак, вот, по социальному контракту вообще, по муниципальному образованию Хатынолинского наследия, вообще мы освоили сумму 3 561 000 рублей. Свои бизнес-планы защитили и прошли комиссию 19 семей. Многие из них проходят по разным, да, вот, категориям, например, поиск работы, ИП, самозанятость, забота, личное подсобное хозяйство, ТЖС и так далее. Также ведется работа с ветеранами, ведь у нас на Слеге проживают 8 ветеранов тыла,
один переселенец Чурчинского улуса, 1000 участников боевых действий в Северном Кавказе, сироты войны 1 человек, ветераны труда 279 человек. Ветераны труда у нас в 2023 году увеличились на 8 человек. В Градском берегу конкретно проживает 66 человек, именно ветеранов труда. Так, в этом году социальное управление Нанского улуса через социальное управление 3 ветерана труда воспользовались санаторными путевками. Оказана единовременная помощь по ремонту жилья 3 ветеранам труда. Военный учет граждан. У нас вообще в запасе находится 560 человек рядовых, прапорщиков, мичманов, сержантов, старшин, матросов. Также есть 1 офицер запаса. Весенним призывом у нас охвачено 103 молодых призывника, из них 11 человек призваны в ряды российской армии, 72 человека получили отсрочки по учебе, 12 по здоровью, из них 8 рекомендовано на лечение, 1 по судимости, 2 в связи с регистрацией брака и рождением ребенка, 3 вообще не подошли в комиссию. Так, специальная военная операция. Специальная военная операция у нас вообще специальная военная операция охвачена с 22 года. У нас 26 человек, из них 3 мобилизованных, 21 доброволец-контрактник, 2 из них контрактников вернулись с течением контракта. 16 человек побывали в отпуске у нас, новогодние выходные тоже некоторые приезжали. Вообще вот сейчас именно вот специальная военная операция, еще раз повторяю, охвачено 26 человек. Особое внимание уделяется, конечно же, в 2023 году уделялась помощь именно нашим ребятам, которые воюют на Украине. Большую роль в этом деле сыграли наши организации, общественники и вообще население, даже и отдельные граждане тоже. Например, начнем, наверное, с администрации. Администрации за 2023 год выделено, официально выделено 300 000 рублей помощь участникам СВО. Ребята иногда выходят на связь, пишут оттуда через WhatsApp, через телефон звонят, через Telegram, через WhatsApp выходят и иногда просят определенную помощь, и чем можем им помогать. Вообще, 2 раза в 2023 году были сборы у организаций и у людей, у населения на помощь нашим ребятам. 2 раза наша делегация ездила в зону проведения специальной военной операции Нанского улуса, и Хатын-Азовский наслед внес тоже свой непосильный вклад. То есть весной было собрано 396 519 рублей, осенью 455 843 рубля. Итого население у нас было собрано 852 362 рубля. Плюс также именно для ребят наследия было собрано 121 тысяча денежного сбора у населения. Итого почти 1 миллион рублей в 2023 году жители Хатын-Азовского наследия направили в зону проведения специальной операции. Также, конечно же, надо отметить, что ведется со стороны администрации определенная работа со семьями, по доставке льда семьям. Осенью, помощь определенным пакетом овощей, ИСЭХе тоже там внимание определенное уделяется, ТГ, мыс,
участникам, ну, и так далее. Ну, работа ведется по этому вопросу у нас большая, значит, и эта работа будет продолжена и в следующем году. Дальше, по чрезвычайным ситуациям. У нас 12 мая 2023 года на территории наследия был объявлен режим повышенной готовности. Организовано круглосуточное дежурство. Ну, также открылись ПВР и ПВС для эвакуации населения и домашних животных. Самый пик паводка в этом году пришелся на 21 мая. На 23, то есть 21 мая в 4 часа утра, значит, у нас уровень воды максимально был отмечен тогда, так, 8 метров 57 сантиметров, при критическом 8 метров 50 сантиметров. Это без учета дамбы. Дамба у нас постоянно, уровень дамбы постоянно повышается. Сейчас она составляет 10 метров. И благодаря вот этой увеличению дамбы у нас в 2023 году ледоход прошел успешно, да? Без определенных материальных и разных таких ущербов. Dальше. Ну, лесные пожары останавливаться не буду. На таблице видите. Скажу только, что в 2023 году лесных пожаров на территории Катнинского наследия не было. В 2022 году тоже. По одному пожару отмечалось в 2020 и 2021 годах. Это связано, конечно же, с погодными условиями. Да? Более благоприятная такая влажная погода, осадки были, поэтому пришлось избежать, удалось избежать лесных пожаров на нашей территории. Также по пожарам в жилом секторе в 2023 году у нас зафиксировано 4 пожара в жилом секторе. В основном гаражи. Так, в 2022 году 4. Вот, самый такой, в 2021 году 9 было. Так, дальше про бюджет. Исполнение доходной части бюджета муниципального образования Катнинского наследия на 2021 год составило 82 миллиона 218 тысяч 693 рубля. Ну, это, казалось бы, большая сумма, но львиная доля этой суммы – это тепло, оплата теплоэнергии и фонд оплаты труда для многих работников наших организаций, нашего наследия. Значит, что могу сказать по бюджету? Что нового, как бы, да, такого примечательного? В принципе, просто есть у нас тенденция увеличения собственных доходов. То есть, конечно, это малая доля сумма, да, получается, но все же ежегодно у нас растет та сумма, которую приносит сам наследник. Понимаем, что наш УВУЗ вообще и наш наследник являются вот этими дотационными, то есть в основном вся зарплата, все оплата за тепло, все деньги идут не от своего бюджета, а в основном с республики или с федерального бюджета. Поэтому, но тем не менее у нас вот есть такая тенденция, что наши, с чем это связано, объясняю, что в том плане, что у нас получают участки земли люди, да, и благодаря вот обилию участков, скажем так, да, которые мы раздаем людям, получается, и которые были оформлены на население, поступают определенные налоги. И это поступление налогов и приводит к увеличению наших доли в нашем бюджете. Так, земельные имущественные отношения. Значит, у нас в 2023 году было выдано 15 схем расположения земельных участков
ежегодно обновляется книга адресного хозяйства, выдано 83 распоряжения о присвоении или изменении адреса земельного участка и жилого дома, замерено всего 139 земельных участков. За 2023 год принято 239 заявлений, из них 73 на земельные участки под индивидуальное жилищное строительство, на выкуп земельного участка 13 заявлений, 2 заявления под огород, 5 заявлений под сенокос, 1 заявление под саевых или базу. В 2023 году составлено 56 договоров аренды земельного участка, 13 договоров выкупа земельного участка, 6 распоряжений о передаче собственности как многодетным семьям. Выдано 62 уведомления о планированном строительстве и реконструкции объекта индивидуального жилищного строительства. Также выдано 10 уведомлений об окончании строительства или реконструкции объекта. Хозяйственная деятельность администрации заключается в том, что на содержание по услуги населению равно очистки снега, вывоз ТБО, МАУ, уборка несанкционированных свалок, содержание летнего водопровода и сельской бани, заполнение озер осенью и так далее, и так далее, и так далее. Значит, строительство. По строительству у нас построено несколько разных. Отметить можно строительство многоквартирного нового дома по адресу Ильина Василия Пана. Это по переселению 12-квартирный дом. Также проведена замена насоса летнего водопровода, ремонт обслуживания летнего водопровода. Также ежегодно водопровод тоже вынуждены обновлять и вынуждены увеличивать дальность, магистральную дальность наследственного водопровода ввиду того, что строятся новые дома или же ведутся обновительные работы для линии магистрального водопровода. Также проводятся ежегодно ямочные ремонты. У нас внутри поселковой дороги Пана, посел деревни Графский берег, на сумму 250 тысяч рублей проведены ямочные ремонты. Дальше. По спорту. Спорт у нас есть в этом году, в прошлом, в 2023 году большие достижения по спорту. Вообще у нас по наследству работает 6 секций, которым руководят 6 тренеров и занимается 700 человек. Вообще по таблице видна, работа спорта. Основная работа, конечно же, у нас вокруг спартакиады. Спартакиада устная, также спартакиада внутри округов, у нас внутри наследственная спартакиада. Проведены много мероприятий. Хочу отметить достижения наших спортсменов. В 2023 году Савинов Борис Прокопьевич по боксу занял первое место в чемпионате республики по весу 90 килограмм. Семенов Сергей Сергеевич, вольная борьба, Хапсарай, выиграл Кубок Федерации Республики Саха-Якутия в общекомандном первенстве 2 место. Федоров Денис Анатольевич, армрестлинг, чемпионат России среди студентов в Санкт-Петербурге 1 место. Макаров Гавриил Ампатьевич, армрестлинг, Золотой Заяц, это по адаптивным видам спорта. В городе Москва 3 место, чемпионат Республики Саха-Якутия 1 место. К сожалению, Гавриил Ампатьевич недавно скончался, к сожалению, человек получил такие большие достижения именно в 23 году. Также Петрова Саина, есть у нас такая девочка, которая участвует по дзюдо, она в первенстве России заняла 3 место. Это очень большое достижение. Корчанов Беки полевая стрельба, чемпионат Республики Якутии 3 место. Сивцев Петр Афанасьевич Капсарай, республиканский турнир на призыв Халдеева
до 70 кг, второе место. Абсолютный чемпион до 75 кг. Кубок Федерации Республики Саха-Якутия, общекомандное второе место. Назаров Айсен, чемпион Амурского вуза по полевой стрельбе и гиревому спорту. Осипова Сардана Сергеевна, национальное многоборье, первое место. Замятина Татьяна Андреевна, Дарс, Дальневосточный федеральный округ Забайкальские стрелы, Чита, третье место. Сисова Мария Александровна, Дарс, чемпионат Республики Саха-Якутия, первое место. Кубок Федерации Республики Саха-Якутия, первое место. Кривошапкин Дмитрий Васильевич, Дарс, чемпионат Республики Саха-Якутия, парни, разряд, первое место. Вот такие достижения наших спортсменов есть. Также есть, значит, по номинациям достижения нашего наследия в УУСе, значит, десятку лучших спортсменов Намского УУСа вошел Семенов Сергей Сергеевич, вольная борьба, Хапсалай. Молодой спортсмен Намского УУСа Федоров Денис Анатольевич. Также наши спортсмены, ветераны Дешковский Афанасий, стрельба из национального лука. Адаптивный спорт Макаров Гаврил Ипанович, Бутюрский Александр, легкая атлетика Жиготов Арсений Федорович, лучший тренер по волейболу. Лучшая федерация стрельба из национального лука Жирков Николай Михайлович, спортивная игра Дарс, Большой Иван Константинович. Ну, как видите, очень много спортсменов представляют именно представившие наш наследие вот эти на пьедесталах, значит, республики, УУСа, Дальневосточного федерального округа, вообще Российской Федерации. Многие из них ваши односельчане, горчане. Те, конечно, очень сильно гордимся. Так, дальше. Много достижений, да, по командам я не буду на этом сильно останавливаться. Дальше идем, да, у нас, значит, к сожалению, да, итогово, значит, по спартакиаде, УУСной спартакиаде среди снегов мы в своем уровне заняли, на первом разряде заняли 4-е место. Это плохой результат. В Китае есть проблемы там, и они будут решены, и работа над этим ведется. Этого результата 4-е место мы добились из-за того, что не было, по некоторым видам, по зимним видам спорта не было больше должного внимания. Дальше. Сельское хозяйство. Сельское хозяйство у нас, вообще в 2023 году у нас был объявлен год семейной экономики. Семейная экономика в нашем наследии вообще подразумевает именно занятие сельским хозяйством. Кто сколько огорода у себя там посадил, картошки, открытых овощей, открытого грунта, теплица, также сколько там этих поголовья кур, суши, бройлеров, вообще животных скороспелых, свиней и так далее. Все это вошло в работу, и туда было обращено большое внимание. В результате чего по сравнению с прошлыми годами, 2022 годом, 2023 год показал хорошие результаты. У нас везде, кроме гусей, только увеличение. Значит, поросят больше стало, хотя на одну голову, но все равно больше, да, значит, курни суши стало в разы больше, в 2 раза больше, скажем так. Бройлерных цыплят тоже 2 раза больше стало люди брать. Значит, уток тоже 3 раза больше. Кролики увеличились, жеребята увеличились. Тоже в этом плане была проведена большая масштабная работа. Дальше. По итогам 12 месяцев 2023 года выполнение заданий по производству важнейших видов продукции видите на таблице. Значит, у нас тоже здесь постоянное увеличение. Да? Хотя там проценты, значит, есть процент того, что мы не добрали 100%, но это по одной причине. Причина того, что постоянно, когда мы выполняем этот план, сверху, с республики, с УУСа, этот план постоянно повышается. Посмотрите, например, я остановлюсь только на заготовке сена.
Заготовка сена. Заготовлено было у нас 3149 тонн сена, чего нам хватает с лихвой. Может, даже люди продавали извне, да? Значит, но у нас процент выполнения 80%. Хотя мы считаем, что мы выполнили свой план на 130 на 140%. Даже оставили спрос. Поэтому пункт проценты вы посмотрите, но я просто послушайте мой комментарий, что везде есть все равно увеличение. Дальше. Большое внимание у нас уделяется кормопроизводству, именно по направлению кормопроизводства. Многие наши фермеры именно перешли именно туда из-за того, что не хватает угодий, да, сенокосных угодий, и приходится некоторые культуры выращивать самим в пашнях. В принципе, это очень хорошая тенденция. Пашни стало в разы больше, и 23-й год тоже не стал исключением. Вот. Вкратце так. Весной тоже провели работу по расчистке озер, скажем так, также по сельскому хозяйству хочу отметить наше активное участие в разных мероприятиях. Весенней ярмарки 2023 год мы выиграли номинацию «Самый организованный наследник». Также осенней ярмарки тоже заняли номинацию «Самый организованный наследник». То есть в весенней и осенних ярмарках мы заняли, скажем так, первое место. Также участвовали в мероприятии Сайлыпеня, ИДГ 2023, участвовали в многих конкурсах и грантах. Многие наши представители ЛПХ или коллективных фермерских хозяйств получили определенные гранты для развития своих хозяйств. Такое тоже есть. И в конце по бродячим собакам, да, 2023 год мы работали с ИП Крымков Василий и с ним мы по договору работаем, да, им было выделено 236 869 рублей на отлов домашних животных. Домашними животными рейды были проведены, определенное количество голов также было отловлено и в Селегровский берег, и в Алпанах. В основном, так, Косылдереве почти, по-моему, там нету. В основном в Алпанах и в Графском берегу работали у нас более-менее такое усиленно. Значит, надеюсь, этот человек продолжит с нами договор, и в следующем 24 году будем с ним дальше работать. Вкратце у меня все. Администрация консулиум специалисты работала, и оказывается, довольно социальный был отчетность того, но вопрос непосредственно земельных имущественных отношений, непосредственно имел просто вопрос в мире, хотя все устав специалистов на бабу архитектора. Блин, есть такая Гусманян, депутат Гусманян, депутат Ахпар, Владимир Юрьевич Панагрин отчет дала, а как половина будет говорить о того, что по количеству пана Калашина Навар, он им только направил Владимир Иванович Панагрин для первых. Владимир Юрьевич Юрьевич. Добрый день еще раз. Всех поздравляю с Новым годом. В 2023 году вы все знаете, что были выборы, в том числе и депутатов Устного совета. В связи с этим всем спасибо за доверие в названных день. Мы сейчас уже начали работать, поэтому по всем вопросам, касающимся наших наследов. Устный совет депутатов 4-го созыва работал с 18 по 23 год.
В ней участвовало 17 человек. Вот в этом году, в прошлом году, в 23 году мы наконец-то избрали 19 депутатов, был полный состав, наконец-то, депутатов Устного совета, но, к сожалению, в декабре у нас скончался один из депутатов Илийского одномандатного округа, Ивлеев Семен Владимирович. Ну, что у нас сказали из нашего лица, это Макаров Владимир Иванович, начальник сельского хозяйства Намского района, УНСа, да, нашего УНСа. Ну и директор Катонадырской средней школы, Конечников Павел Николаевич, ну и я, Соловьев Владимир Юрьевич. Вот. Вкратце так, начали работу. Вот. Если будут вопросы или предложения по этим вопросам, я готов принять. Вот. Вкратце вот так. По работе, значит, что касается наших вопросов, то скажем так, что в прошлом году у нас построено 12-квартирный жилой дом по программе переселения светлого жилья в селе Апаны. Скоро будет сдача в этом месяце. Также дальше по этому вопросу по переселению работаем. К сожалению, некоторые жители вашего наследия, графского наследия, еще не готовы и не сдали документы по квартирам. По квартирам, да? По квартирам, в которых они живут. Поэтому возможно, что в этом году или в следующем году начнется опять новый четвертый этап по переселению. К сожалению, эти жители не попадут в строительство нового жилья. Поэтому я еще раз вам предлагаю, работа с нашей стороны, с администрацией проведена много, на всех выходили, но вот до сих пор ответов нет. Я еще раз попрошу, чтобы вы внимательно и к этому вопросу подошли и сдали документы, пожалуйста, в администрацию. Хорошо? Вот. Ну, вкратце у меня так. Если вопросы будут. Спасибо. Давайте, Анатолий Сергеевич, сделаем так, да? Я сперва читаю, что... Туда ли, так. Мы как бы отчитываемся потом на предложения и эти вопросы. Подождите, но я в принципе знаю, как работает команда, как надо подготовить Ивана Дмитриевича, поэтому так в среднем, потому что вот так вот я сам что успел сказать, так, я оценил работу на хорошо, потому что выше тройки вот смотрят пятерки маленькие. Анатолий Михайлович, спасибо. Программе переселения. Подожди, Михайлович, мы, вот Евгений Геннадьевич сейчас отчитается немножко, минут 2-3 только, да? Вот Евгений Геннадьевич отчитается, потом перейдем к вопросам. 1-9 слушаем, хорошо? Да. Программе переселения. Ага, сейчас остановимся на этом тоже. Евгений Геннадьевич, пожалуйста, побыстрее, потом вопросом перейдем. Kita чуть-чуть пересылка на Гелексеведен краток аяк чукунили Ободок kita чуть-чуть пересылка беги на Гелексеведе бу документали. Гелексеведе усая сесилита вопрос он вон kita нормативный характер да посылен устав патриот на полном посетителе Ленинга Ленинга
Onun bюджетная поправка Алстагилде, где-то сыл хамды бюджет, на сыл статовый бюджет перевод такка. Ondan то передана види была работа, где чуть перевесил до биге. Там специально военная операция с ними была дура. Ondan тиха хамбио это такого, он был рынок на биге. Hami bir lokanta İspanya uğradığı buladırı ıttı. O konuda uluslararası diye uluslararası bağlılığı kaldı. Ondan topluluk представительный organıdır. Uluslararası yani pakatların kaldı. Diye diye tüketten kaldı. Bara kaptak bara bir konuda katandı diye uluslararası bağlılığı iki sırada kaldı. Bu dine uluslararası bağlılıklar nar bildiği sırada kaldı. Bu arada iki tane şüphe vesildi diye siteye tekrar topluluğa. Так bu sahipler var. Rегиональный законlardan rегиональный законlarga hamı şüpheli doğ uğratıgen giden onunla doğğa region bağlılar olarlar bilgi interkambiler buhan olmamışı verir oldu üyetten doğğa sakona hakarin respublikanın hakona gelenler bilgen hakata respublikanın prezidenti olarda interkambiler nehirek sebeptiler bu doğ Suriyan вопрос kırılırsa bağlığı köküge orada o popüler bu kaydak topluluğun ağlarında planlara nehirek sebepti onun предложение kimden bu предложение görüyor derken или o предложение var nehirek sebepti уже непосредственно регион bağlılığın tuna uğrağının конкретно. Ini kami ustaz praktek kita. Antar sesuatu ulangan ia bu presidiuman apa kiri dokter apa kiri nehlikat apa kiri untuk kiyola. Wata pacak ni berasa ini sahalte tertentu terlalu terlalu ter. Kalau dalam buah bihiget dan bosnya atau bu tuak diputar nehlik sih di program terlalu menyatakan ulah alas inisiatif presiden kan mana proporsikan untuk biasa keduanya atau sebagainya mengetahui negara dia namanya perawai akhir di prokuratura putaran ini. Dan kesek orang kesek ini beliau berusaha menaik beliau itu di kaya di kota gerak di neheleksi itu Бюджет предложит это на предложение и ответ, пожелание и оценка. Антон Михайлович, оцениваем не 4 хорошо, отлично, а одобряем, не одобряем. Или берем. Конечно, тут ясно, что одобряем. Все. У нас. Ага. Ну, что это самое, я уже общее мнение сказал, свое имя, как свою общую работу. И по программе переселения я бы хотел уточнить, потому что там до Нового года нас торопили, чуть ли там начали на школу, декабря там школы. Документы там отправили, они обещали сначала приехать, потом что-то не отвечают. Просто так, чтобы с вашей стороны, да, тоже вот те люди, которые должны нас проверять, ну как-то надо, чтобы они нас в ответственность ставили, потому что они просто отталкиваются. Нам приедут, если не приедут. Я, если, например, работаю, там приехать, как они приедут, если я буду на работе, а дом закрыт. Так, это самое так вот. И второй вопрос у меня будет вот такой. В общем, проблема со справками. Я просто хочу отметить, значит, часть социального отдела, вернее, вот скажем, часть школы у меня дочка учится, там, например, часть питание стало платное, да, если справки нет. Все правильно, по закону, у нас техника не только, уже скоро такая система будет. Вот. А справку не дают социальную, там у меня уже сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, пытались там справку социальную взять, они говорят, или участник СВО, или субсидию бери. А мне эта субсидия как статус сигнала принять. И почему так они делают? Вот. Уже давно бы, например, эти справки, у меня дочка, которая учится там, например, в Якутске, уже давно бы там стипендию маленько повыше получала, например. Вот. Это проблема. Я извиняюсь, кто это может ответить, вот, или как-то тоже. Очень тяжело получить справки, да. Михайлович, значит,
начну с переселения, да? С переселения я вот вопрос хочу уточнить просто ваш вопрос. В том плане, что, значит, у вас, вы подали документы уже, да? Подали документы и должны были подойти и на оценку вашего дома, да? На этом стану делать, да? Мои специалисты должны были вам дать телефон этой фирмы, которая должна прийти, и те задания. Вы те задания взяли, да? О том, что ваш дом ветхий. Все отправлял туда. Да, все это документы техпаспорта. Все. Дальше что? В чем проблема тогда? Ну вот просто там это самое, Оксана Ивановна, она просто там у меня управление, с двух сторон статьи нет, но они тоже согласны. Вот, она там тоже все отправила, ну, отправили, да, вот, и они должны сказать это самое. Сначала должны были приехать, дом снять снаружи. Потом сказали, отправляйте документы, может быть, так будет, но когда не приезжаете, То есть на этом этапе я все переживаю, потом скажет, а уже поздно. Какое предприятие может? А? Ну, не может. Какие предприятия может? Я нам пикеты. Нет, там, короче, это есть там специальная организация по оценке, короче, вот. Значит, Анатолий Михайлович, Собираем, да? Анатолий Михайлович, мы вот ваш этот вопрос зафиксировали, и специалисты к вам в рабочем порядке ведут. Все? Решим вопрос. Так. Ага. Там разберутся, что там остановилось и так далее, я не знаю. Да. Сейчас, значит, общая информация для всех, да, вот именно по этому вопросу. Значит, если вы подали документы, мы пока ждем. Пока старта не было, никаких распоряжений, постановлений правительства еще не вышло, чтобы стартовал третий этап вот этой программы. Просто мы сейчас готовимся, собираем документы. У кого какие-то проблемы с документами, мы сейчас, у вас есть время это все уладить и быстренько все отнести в администрацию. Сейчас на кону выборы президента Российской Федерации, и, возможно, перед выборами они выложат большую карту, да, козырную карту, именно старт вот этой программы, которая очень эффективно работает. Все вот дома, которые строятся в Улусе, большие каменные дома, да, которые вот, и так далее, но не только большие каменные, такие одноэтажные здания тоже строят. Все новые здания в основном строятся через эту программу. Эта программа второй этап закрыла этим 31 декабря этого, прошлого 23 года. Сейчас ждем открытия нового. Мы к этому готовимся. Поэтому не надо паниковать. Если кто документы сдал, мы просто ждем. Мы сразу дадим знать, если это что-то там новое будет. Дальше следующий вопрос. Значит, у нас справка с социального отдела. Какой это социальный? Мой отдел или там улусник? Нет, ну все равно это самое. Управление соцзащиты, да? Управление соцзащиты? Проблема одна. Нет. С управлением соцзащиты должны дать. Нет, не наши, короче. Это устные тормозят. Я просто хочу уточнить. Все, разберемся с УСом тоже. Мы вот этот вопрос с этим записали. Борисовна, это работа проблема, да? А то эту проблему все говорят. Да вот, например, есть Оксана, вот у нее есть такая тоже проблема. Второй год не может она. А они выгоняют, идите, обращайтесь к удовольствию. Не понял, куда мне направляют? Где не будете, заходите через госуслуги, там. Через госуслуги, да? Говорят, что вы заходили через госуслуги. Ну не дают все равно, не можем, она не идет. Так, этот вопрос нужно зафиксировать и спросить. Есть такие предприятия, которые работают сейчас только через госуслуги. Вот. Грамотности тоже должны, наверное, потихоньку научиться. Я сам вот плохо разбираюсь в этих госуслугах, но для этого вопрос мы зафиксировали. Еще вопросы? Нет, но справка в основном на что у нас проблема уходит? На детей, да? На детей, на питание. На питание. Семьи многодетные, а проблемы справки. Все понятно, да? По этому вопросу у нас получается, что бесплатники у нас это
федерального бюджета, это первого по 4 класс, начальные классы, да, они получают бесплатное питание по федеральной программе. А вот, которые у нас горячее питание по старший класс, с 5 получается по 9 класс, они получают с местного бюджета. А в местном бюджете как предусмотрено? Если человек малоимущий, он должен предоставить справку. В том случае тогда наша школа предоставляет бесплатное питание. А если справки нет, то уже на платной основе. Да? А справку до этого выдавала соцобеспечение, же вы говорили, да, от нас. Они же, или как у них оптимизация или организация получилась, они же пенсионный фонд перешли, да? Объединили же они. И сейчас, когда вы справку должны получать с пенсионного фонда, или должны подать там заявление, чтобы получить справку, или вы должны через портал госуслуг. Да? Например, каждый же человек уже там госуслуга зарегистрировал, это уже программа уже давно работает, ну, этот сайт. И если вы, ну, как можно, человеческий фактор, да, если человек, ну, не может пользоваться вот госуслугой программы, не знает эту программу, не может пойти в сайт, тогда должны обратиться на функциональный центр «Мои документы». Вот. Там должны подать заявление, чтобы вам выдали справку. Там может справка прийти, а может и отказать. Ну, зависимо от этого подхода, да? Ну, у кого как. Сейчас я не буду, сколько сказали, 24 тысячи, да, получается. Если нет, если нет, многодетные малоимущие выплаты. Да. Прожиточный, сколько сказали, 24 тысячи, да? МРОП сейчас сколько? 40 был, 45 подняли, да? Фактического возраста до 49 подняли, да? Ну, получается, уже все плохо работает. Ну, там какие-то еще, может, обстоятельства есть. Все. Надо там в этом обратиться, именно в мои документы по адресу. Нам уже есть. Прямо прийти или рядом. Да, вот там, они должны тоже там есть. Спасибо, Сергей Анатольевич, очень подробно объяснил. Эта администрация проводит хайственные проблемы от дохода. И это в основном это доход школы кириге оғлар тамақ дұрышқалар бәлде. Это сол было направление уже. Берите кумағана тамақлар, жинайды барады көпіртіқалар, именно пешеходный дұрышқа болды. Енді бәрі күтімді үші бәрі болды. Это кумағана тұрады. Оны сас, например, жалпақтана, это қайын болады, сас қағын жалпақтана, олар бақпот, баралар, оны не үші бәрі, енді тротуар барымыздар, пешеходный дұрышқалар олар, Здесь делать именно где-то тоже. И там никакие опции морали. На школе какие-то, он это да, например, конечно, говорили. Ванна, что хоть уличное освещение. Именно по поводу именно до бара, линия, до общеподсылковой линии трансформатора, трансформатора. Он бар, он руку-то идти до бара. Это зона эрговая. Олонны iki лампа уличное освещение прорывало очень гарно. Бирим только скорость пьёхая, бирим мастерство пьё. Антитеррорный наведник идея, это вопрос, это бега, возле нагатана. Это издание, это например, это не докторы, некоторые могут быть, о каир к нам пора, именно был обор, и атан освещение. Сергей Анатольевич, ты Тука, тыгырда, и сама лапкада тыгырда, как-то не тыгырда. Линия там, Александра, как кукра, вообще, попадает в представку, что ну, я не знаю, просто. Это трансформатор, трансформатор, где дальше это советский мусорный базар. И если каждый бар, это уже другой бар, просто он когда он это не просуковый продукт надо было, не хватает. Он на среди вопрос надо. Верка программа где-то туда тюгенеге бека, например, что там бьет,
социальная квартира, а там кылды будет просто перевести. Или он уже одна квадрата им отсылал куда-то. Только где социальная квартира в этом или это гана, что он не любит работать. Ну, как-то. Ну, она все. То, я не знаю. Битка тюмиляпы, как была она, то было рынками, август битка. Он меня говорит, заявка все, немного, только уличной, только тренажер торгает. Он заявку вытянул доктора, через улицу им каем другой, он не только. Он кюмин, августика, эмиски, случилось, именно управление только он твердое покрытие 2 литра. Определенный мандык квадратный метр такой. Это бетон или асфальт. Оно в окне, а там стоит, успеет, все. И там где-то. Оно срока, да, почему это уже план касания статера. Оно был элитный управление области, министерство государства, оно делает твердое покрытие на уличной тренажер. Это когда управление образованием государства будет приближать, например, хочу говорить. А? Еда примерно 2 квадрат. У меня вопрос. Потом администрация где-то на то. Когда говорят, всегда шили. Мы каждый год собираем на ПП-ГИДа деньги, чтобы их. И я хотела бы поблагодарить своих односельчан, также будем продолжать работать. Но хотелось бы узнать, в каком году и когда у нас очередь будет на освещение. Улица у нас Заложная. Да, Заложная вообще не одна. Центральная, да. Центральная с той стороны. И? Новая. Колхозная. Ни одной лампы нету, и дети у нас в школу ходят, затрудняются. И хотелось бы узнать насчет дороги, отчет у нас так не было, вроде как я помню. У нас дорога нынче так же будет или будет продолжаться? Да, было сейчас начнется. Подъездная дорога от Павла Красного. Да, и мы постоянно ездим, детей возим в школу. Наверное, начну, да, отвечать на вопросы. Потом пока думает, добавить. Значит, вопрос сначала был, Анатолий Михайлович я ответил, Сергей Анатольевич, вот эти ваши вопросы мы изучим. Уличное освещение, пешеходные. Так, дальше. Ветхая программа или Турция наш, Сергей Анатольевич. Ветхая программа на где-то было деньги. Это уступ вопросы. Ветхая программа. Говорит, Джон Джейдер туда. Это не албастанда. Оса теска где-то туда была она хасила дагер. Bir ayak kvartiranın birlik durursan, подрядчик хатан кese tane bir iki kvartira tutsan sökülhan diyenler. Elbette kvartiralar cızdı tabi olmasın. Onun bir grafın bir gün olukta oturan olhan mınıgıtajının cıra marbattır diyen nanın kasıl edin duruldu. Olay, mınıgın bir kimler cılayın kuduk çıtırı kvartirkalar indi durulan ciramlar. Скорее всего, это никто касалда было. А муниципальный фонд канале турчи капсат туганером касенсер. Это уже муниципальный фонд бар была. Приватизационный журнал была. Он это клёпе бюджет под. Бихиме барон, он специалист братству. Школа до 10 лет вернется так самое барон была. Но это же такая роль капитана, и он это например все в принципе. Дальше уличные тренажеры, их школа. А то мы имеем рабочий порядок людей. Так, попомига права, попомига. Потом, когда эти уличные освещения, барда джигинанся,
бастан бұл нехереке кілебі қауысқанына да бар, но манан точечная барата, ровно меке бізіл бар, бартын араран сектері, точечная ген бар малачылды. Аннары сол түгіға бейін лағымыр ненден. Он хавлага, он все, он пупумиина почти бартан водопровода жагаем нар пупумии барата уличный священник кенки сылага барда. Ол гынан баран тон хин оны мана улусага хама улусага быты сама паки сыджа улусага перелеге урамы итник пупумиина үлен келди. Келе сылга эме уличный священника жигина эме блам дигнен үле барыктар. Бу шүбөдө сылга. Но омойо шүбө сылга Константу хаялпы уличный священник талупы гынан баран тоққа қоқтырды впервые конкурста. Он келінде шүбөдө сылга уличный священника пупумиинен үле барбак тоқтан қалар. Антон өсе кәле тоқтан дальше үлелен барып. Это этапная работа. Антон уличный священник билеттах битне оптовлаконона кардардырынықтах. Это ниже принципно, неме пупумиинен. Эме улица к улице, деревня к деревне не бронихтах. Квартал к кварталу. Вот, эме уличное освещение условно линияларынан бар, оптоволокно келе. Ондан пупумига планна беле барар. Мен билебин бу улахан улусаларда олар жондар центральный улусага граф Игнатьева эпохи бар. Ол жондар уличное освещение бар, эки качы батсылықты, оларда улусаларда барбыда. Но эге бардық қоғатып бар, күтті улусалар мен бәдірі Erenler de diye bir yere kanal geldi. O zaman o öyle bulanaklı barayla ne kadar bunlar bu öyle uluşta seçimlerde de bütün ulusal diye bütün bir öyle nucu bayağı diyor. Ama kanal hindi ulusal orada kalıyor. Ben baştan haklı var. O kendi dinleri okudu. Ne kadar ulusal diye. Kaç kilometre var da kim silgi ulusal var da. Çünkü hep ulusal. Километр дақпыт. Аны туран межпоселенческий дақпыт 6 жыл. Аңарда зажёрда квартага асфальт 14 километр болура. Onun içinde baratlar ottардан кайын үлеликке усту колен этапына эле барганы. Ата мен эге да беди, орян эта. Бұл яғана битабалы эта бала. Оны болмада. Эми до конца ол же центральный улусалар, Игнатьев улусалар эме барасанда эге улусалды от баралар эме эле барыга. Üçüncü uzun uluslararası bir pupumiyden bir uluslararası olan karşı malı kılgız uluslararası bir pupumiyi projeğinden 200 uluslararası bir projeğinden kalıtlaşır. Onun agatı uluslararası aksanlarından Türkiye'den gelen bu varlığa. Onda soğuk galoniyatı vardı. Soğukluğuna ulus bakılırlarına çok kılıyorlar. Aslında onu bu proje yaptık. Bu все-таки улус веденде ментилер онларга кайып тугуп канамар эме бүбүн суудун каянана орсотапы прежде всего мен сүрөтаппен сол оңолутуга аны бүбүн ондан итүлүне бары орамне турасына сүчүгүнө келет. Атак буда аны орунда мана орунда бане деш все страшно болар балады. Анатон бобон мен как бы аны мен кийөөдө бар дейме сол Aslında çok iyi. Mustafa da canım, Koku da canım, Nurman'la ben orası kadar bu atstariye. Ondan çukurdan yübüleyine hazır bağlar, ileri başlıyor. Korku insanlarına bir prioritet uyduğundan soğuklarga bu graf, bu graf soğuğu kiydi. Ona bu kadınlara iteritoryetinden cennet zapravka kadınlara tıkırıl devine bütününe doğru asfalt soğuklar. Ona bu mana torak kire, bu grafka kire soğuklarda приоритет умолкания улуска блага километрин колосан жыл. Дальше следует. Здравствуйте, еще не раз. Вопрос по водопроводу населения на ограниченное время не хотят они, собственно, просят круглосуточно, чтобы как-то сделали воду, подачу воды. Она просит, и мы как работники водопровода найти какой-то эти емкости, iki емкости сол кадетевана диетурати, эти деньги
плана берега көмірен берелері болды. Оны идики емкостен бюрохон емкость именно закачка воды в течение времени, например, идет, и уже самотеком башкина. То круглосуточный был все. Он регулятор с этим Виктор сам дополнит потом для улучшения водопровода. Инфраструктуре или ворового. Он уделял он есть вопрос, когда детская площадка где-то отдана калла, он на столбик-то надо ехать. Он на Тупсара берега надо детской площадку ограждение. Интересный вопрос. Самотек когда-то Добрый день. физически голодный. Это насчет чего? Водопровод. Сейчас по водопроводу и дополнение. Да, на этом водопроводе мы работаем давно уже. Вот, четко знаем все плюсы-минусы. Так, ну, каждый день по времени работает, по часам сейчас, да, ну, летом. Ну, от жителей поступают постоянные предложения, желание, то, что удлинить, конечно, это время работы, даже на круглосуточное перейти. Ну, я думаю, это возможно сделать это. Но только если обновить насос с мотором, он уже станет совсем не тянет, можно сказать. То отдана, а есть там постоянная вода. То набивки, то сваркой, там чиним. И сейчас очень много старенький. Надо обновить. И если передвинуть вот эти емкости, которые стоят там, они неправильно стоят, например. Не в том месте. Все должно быть в одном месте. Там, где станция насосная, там уже должны емкости стоять. Потому что бегать туда-сюда, смотреть, пока это наполнится, потом бежать, отключать, это очень проблематично. Ну, для тех, кто там работает, смотрит. Да. Ну или можно сюда перенести их и объединить в одну емкость стоять. Ну, это уже нюанс в рабочем порядке можно, да. И поставить туда автомат, например, чтобы цель экономии там, электроэнергии и так далее. Наполнилось, включилось. Накачало, наполнилось, включилось. Ну, такие автоматы есть, я знаю. Вот от уровня воды там они работают. Так, и тогда бы с самотеком она шла бы, и экономия энергии была бы, и как бы рабочая сила сильно там не напрягалась, можно сказать. Так, это одно. И есть у меня еще один вопрос или предложение, такое, может, подумайте, что это сильно глобальное, но я думаю, что это вполне решаемо. Если смотреть на будущее, то, я думаю, надо возобновить на Графском берегу речной порт. Речной порт. Речной транспорт самый, можно сказать, дешевый. Да. Ну, или пристань, или же, ну, не пассажирский, можно и пассажирский. А в основном у меня тема такая, предложение. Грузовой терминал. Грузы, поставляемые сейчас в данный момент, например, стройматериал, топливо, продукты питания, все поставляется автотранспортом. Да? Это очень накладно. Да, было бы и дешевле, и сразу бы все бы оптом приходило. Грузовой терминал раньше у нас тут работал, когда в Советском Союзе был этот
райпо, все вот здесь вот склады, все, берег, все полностью, помню, все, корабля было. Все работало, все очень прекрасно. Спасибо. Да, тут. И вот мое предложение такое. Я вот могу Севиатору предложить, потому что помочь в этом месте работать в этом направлении. Спасибо. Спасибо. Оцениваю работу администрации, одобряю. Единое дополнение. Вы, партия, альтернатива правоохоронна. В чому інструмент видели? Он хотя бы и круглый. Вид у нас пришли на питание. Чего пойдет? Я сюда, он кого-то беременна, доктор она Да, вот насчет этого аппарата, да, упилку сварочного по пластику. Один единственный по наследию сейчас мы гоняем туда-сюда очередь, стоим, ждем, пока там сделают все идут. Тогда, когда нужно все быстро сделать, и чтобы без перерыва работать водопровод. И вот предлагаю приобрести как-то обеспечить каждый поселок таким вот инструментом. Да. Ну и не обязательно там гидравлический, дорогой, там, вот, который стоит там по 150-200. Я интересовался, сколько они стоят, где их можно приобрести. Но есть они дешевле, тоже есть такие, чисто механические. Можно и такие тоже приобрести. Хотя бы один еще для графства берега. Тогда бы уже работникам было легче. Насчет освоения или что там народного коллектива, да? Как немножко говорю. Но вот в том, что не мы напрашиваем всегда, наверное, а у нас уже сверху такие намеки и уже настаивают, чтобы опыт топения и так далее у нас растет, люди это видят, поэтому говорят, почему вы стоите на месте в этом плане. Поэтому прямой вопрос, этот вопрос надо решить в ближайшее время, потому что не ждать, пока там какие-то выборы. Задерживается именно вот эта вот беготня по вопросу утверждения народного коллектива от того, что у нас нет руководителя, штатного руководителя. Хотя мы знаем, что такой штат предусматривается по штатному строению. Я думаю, если вы хотите, тогда я знаю, что вы тоже об этом дело в том, что за эти 15 лет мы обладатели звания малого от номинантов до гран-при республиканского масштаба, даже было российского масштаба. Поэтому коллектив, он обновляется, но все равно есть какие-то свои возможности. Пока есть такая возможность, наверное, держать, чтобы статус населения такой тоже, наверное, и статус зарплаты, наверное, увеличивается, если такой коллектив появится, и авторитет, и так далее. Поэтому единый. Теперь вот, что именно нас очень лично меня обрадовало, потому что однажды она передала мнение уличного отдела культуры от имени, что наш коллектив в области считается самым модным. Поэтому это для зрителей тоже, конечно, важно, чему я была очень рада. Потому что это народ, что говорят, это народ, они так такое мнение не заказываются. Ну, теперь насчет вот этой нашего площадки. Я сегодня услышала, что вообще некоторые хотят снести этот завод.
я вообще не понимаю. Там бревнышко вот эти деревянные, на самом деле забор новый, не такой же старый. Я предлагаю потом техникум об этом подумать, спонсорством заняться, сотрудничеством заняться. Дело в том, что раньше, в советское время, вы не думаете, что вспоминаете, что ностальгия, они всегда держали школу, как сказать, как подшипник своих. И какую-то вот лепту помог, давайте поможем и нашей администрации, которая все время кто-то просит деньги, может быть, как-то спонсировать или что-то поговорить, и поставить для ваших детишек, для ваших уже детишек, качественный забор. Дело в том, что я сама лично смотрела. Эти же дети, родители, слушайте, вы своим детям тоже говорите, пусть не расшатывают. Да я лично сама видела, как ребенок специально приходит и расшатывает этот забор наш, называющийся на самом деле. Вот. Если даже детские ручки вот такие вот расшатывают, значит, качество было построено такое. Вот. Так что мы ждем, что согласитесь вы, наш уважаемый общий техникум, руководитель есть, конечно, о том, что вы думаете, конечно, даем всем огромное. Теперь второй вопрос. Очень материально. Я сейчас ухожу, потому что все как будто на льду. И холодно, оценка. Дело в том, что вот отчет я слушала. Стало нас видно, что Иван Дмитриевич стал намного опытнее. Конкретно такие я сейчас как раз даю. И поступление мне, например, очень было понятно, коротко, точно. В чем именно? Потому что я считаю, что команда, которая ваша, под ваше руководство, во-первых, они опытные, это не ваша заслуга, вы не разбросали тот штат, который был прочно и работоспособен. Молодые, видимо, к ним тоже присоединяются. У вас депутаты тоже очень хорошие, которые вам очень, так скажем, продуктивно, видимо, помогают. Вопрос я стала, например, даже перед семинаром вопрос, как раз был сам, все-таки вы говорите четверо, да? Вы лично к ним сходите, пожалуйста, только вам будет плюс. И добейте, чтобы именно они согласились или как-то другой вариант сложился. Тогда вот будет попробовать. Дело в том, что именно, вот я услышала, что одни говорят, что зависит, да? А народ думает, наверное, это вы ничего не делаете, разъясните и так далее, чтобы именно этот вопрос двинулся с места. Вот. Так, теперь это. Ну, еще я говорю, вообще администрация, именно голова доктора Хайбулина, и нынче тоже убедилась в этом еще. Конечно, это заслуга тоже нашего руководителя. Так что давайте будем сотрудничать. Покажите свой вид дальше еще. Дело в том, что если бы мораль делать, может, это я сейчас не выйду, извините уж. Пойдем условно. Mesela где? Так, кто таким Петрович там был тренировать телефон. Глобальный мой вопрос var. Эти проводками тренировать не было, вероятно, надо, да? Ведь как земля бюджет платили, особенно для стартовых. Запусками на Балача, библиотеку. Площадка столбики, да, материалы нужны. Материалы барного вокруг САС, материалы барного ремонт детские площадки на основе бары, что детские площадки для тех приоритетов могут, но все приоритет только под совместно кабинетом только да. А там материалы бегали, приоритетными только надо. Да, Тамара Петровна управила Ивушка коллектив. Ивушка коллектив управлен, то блин, был что-то как-то серьезно толстый. Это не это вид предварительный приоритет. Но не дальше там говорят, надо не говорить. Он то клуб там не делает. А то клуб тоже я не знаю, вот вчера были на улице Барихта, тем,
Köpsender varlar, bir ton gram üyetten kaçık elbette onu ketahebit точно думали bildik, bu tane olana. Думали точно bildik, ona cevablarına. Конечно, прежде всего, сылтыга люди как onu biliyor, onu söylediğinde o uhan sunma gelmez. Dile uhan sunma. Ona yorumlar, ama şu bardağına şu bulunsa. Прежде всего, именно силас оlanlar olay. Tamam, смехтер он vardı. Udikliğine kırışırsa menata, yani burada tünükte, burada gidiyor. Öyle, tünük öyle sonra bu gidiyor diye sistematik bir gidiyor. Yani kita hebi. Vardı tavlana bu hayat ürün küçte vardı ehil hübüdü sıkı nas kırşırı kullandı. Hübüdü sıkı bu yıl. Bu yıl böyle. Быйыл болар, сайын болар, күн боларына таңа жылытын, күбе төсілға таңа жылытын, лас көрсөттінші. Күбе бесті. Білін дағына, отчыттар бізден тақсан екен, күбе життін орнын тақар екен. А так, на что я не это тренер боится лететь. Столбики, пожалуйста. А не вот эти вот деревянные столбики, которые здесь нужно только что население нашего лица. Твин было. Пожалуйста, одну момент. Sistemininde emeleti ötü gününe bana topluluk, onun ağanın derece. Благодаря за софинансирование управления капитального строительства и архитектуры проектов второго. Национальный проект положительное решение Ланкайбу. Подвулахан Юрию. Быйыл культура как ремонт улукта, олреден быйыл күткетедер сылтан, турурсанын бәйім турасынсы. Бағар олыс қойдар, бағар бүгін керек қалы дейін. Оны қайтара жағалтабыд бұл бағалыста барайын министерствоны күтті үленеген bu ülke katçını tüketedi, kanadı demek, bağımlar dedi. Doğru diyorlar halkında bir sayın haşa öyle, var bile bir sayın çok kılgaz, onun birlikte kendileri onlar bir öğrenmede ilmuğa varlık dedi. Aha, onun olanlar bu dokun ederler. Bir okul durak paydı, içeri su, oskol bağı, onu kaybı dana jalan kaldı, tıkpat da bu. Onu tahacağını anlatmak bir adamlar durar, duygulardan kendiler, onu duygular daha mutluyor buydu. Onu kostoldan onlar baktılar. O kadar kobra başı buldu, onu olmaya kalmıştı. Onu diye gördüğüm bu polisiyeler değil, duygulardan kendiler, onun daha da orang futbollar diye gördüğüm. Ona desteklaşattığı bilimye sayar koydu, böyle bir kamera vardı. Bu cerita mana koboko, macam ini deh kalau begini. Saya makan. Böyle hem çatımarın çatı olması kıçıdı vallahi etkiler aşkısına bu bir bölümde bilgilikten adabreyen diye ana tümükte kadar etkiler çok iyi. Aha. Aydın. Tuh kami kaya. Mana jauh tuh. Jadi ayahnya mana sih asal mau kibar. Behiri itu orang tuh bikin kedalam berbeda kaya. Kita akan ada aksi. Akan ada cuma. Jadi tuh. Katanya ini jalan terus dan kita üçüncü sıra benim bu kabarada yani İngilizce kabarada. Üçüncü sıra da benim doğana kolastarda dinlerse prestijli doktor. Ondan sonra temel dolayı yani bir şey verin orada. Да, посмотрим. Во-первых, уважаемые гречане, спасибо за оценку, спасибо, что сегодня пришли в такой мороз, лютый, скажем так. Не побоялись сидеть у нас, поговорить по нашим вопросам, проблемам нашего села,
наследия Улуса. И спасибо за интересные именно такие очень важные, нужные вопросы. И по вашим вопросам будет проведена в этом году, уже в 2024 году, следующая такая же работа. В основном по вашим вопросам. Отдельно подразку берем людям, афнасики говорим, варасан не повадок на докторе. То на кая пессимистично хаусмода мерехен был бы Леонид Андреевич имеет чтение Федор Денис Россия Бугра перед тем Россия была Россия студента масса чемпион был. Вот мир вот сидит. А то сегодня под билет дорогое, и монтан kereta awalnya bastan uang bastan naga kira turak uang tuh mobil begi program pilihnya buat namski jadi konjunksi kalau sifitnya kalau kemudian kakinya sel gitu. Untuk itu terus просто, аны график кривания блин уже пикировал на много бренд. Он там кем тут хана. Он это паркинге бисахал на мордер ровина сидит и не делает это, джолу хангала. Мам